Очень хорошо снимает приступы кашля и облегчает дыхание настой чабреца. 1 столовую ложку сухой измельченной травы чабреца залить стаканом кипятка, настоять 1 час, тепло укутав полотенцем. Затем процедить и принимать по 2 столовые ложки 3 раза в день в течение 10 дней. Чабрец заметно успокаивает приступы сухого кашля, а также оказывает бактерицидное и легкое отхаркивающее действие. Дорогие мои, заметили, как растет число лекарств в аптеках и наша зависимость от них? Истинное здоровье уходит, а медицина лишь маскирует болезни. Подпишитесь на мой телеграм-канал, там реальный доктор делится секретами исцеления натуральными средствами. Приглашаю вас к здоровой жизни.